Народ, всем привет. Ездил к дилеру на ТО, сказал, что у меня сзади вот потрескивает задний диван, который большой, большим размером. Не маленькая, там четвертушка, а которая побольше. И что магнитола, радио играют. Это вообще странно. Вот, сейчас еще раз покажу, как у меня скрипит. И попробуем сами устранить это. Слушайте. Надеюсь, все услышали. Вот сейчас попробуем это устранить. Так, как же мы будем исправлять этот скрип? Ну, конечно же, с помощью черной изоленты. Сейчас намотаем сюда и посмотрим. Что будет. Так вот, намотали. Сейчас попробуем. Попробуем. Пристегнемся, все по правилам. Так, ибо у нас дорог плохих немерено, точнее хороших нет. О, чудо! Реально 10 сантиметров черной изоленты помогает. Вот, убита дорога. Все, никакого хруста. Оказывается, черная изолента-то рулит. Все. Спас дилера от одной проблемы. Сейчас будем узнавать насчет магнитолы. Сейчас поеду к одному знакомому. У него такой же цвет, такая же комплектация, один в один. Тоже, а у него только привод передний. Ему полный ни к чему, как бы. И получается, сейчас хочу снять, знаете, как бы, когда радио начнет заикаться, стать свою машину поставить и его рядом. И снять это видео, чтобы показать дилеру, чтобы потом вообще никаких претензий не было, что, мне кажется, они просто будут говорить, у вас там плохо ловит, там не должно, ну, почему другие машины ловят, а тут такая проблема. Ну, слышали, наверное, да, на видео, как она играет, она как бы, как заикаться. Пропадает сигнал, появляется, пропадает, появляется, вот такая. А так, да, черная изолента рулит. Всем пока.